знойное. Человек однажды, он под желтым небом умирал от жажды, а ему всего-то, чтоб в живых остаться, до глотка воды бы поскорей добраться. А воды все нету, а жара все суши. Высыхают реки, умирают души. Так в глухой пустыне посреди рассвета вырос новый холмик пепельного цвета. Если ты не хочешь, чтобы я однажды с пересохшим сердцем умирал от жажды, если ты не хочешь, чтоб в песках разлуки я упал вот так же, простирая руки, не томи мне сердце, не суши бедою, напои любовью, как живой водой. Ну и юмористическое, можно последнее давайте. В ледовитом океане лодка утлая плывет. Молодой, красивой Тане парень песенку поет. Едем мы на остров дальний, там ни церкви, ни попов. Зимовать в нужде великой там привычен зверолов. Так с тобой, моей голубкой, неужели нам розно спать? Буду я песцовой шубкой, буду лаской согревать. Хорошо поет собака, убедительно поет, но ведь это против брака. Не нажить бы нам хлопот. Оправдаться есть возможность, да не спросят, вот беда. Осторожность, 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 господа.